75 без войны, 75 тишины, 75 и столетний дед в славе великих и славных побед. Он не бежит по бессмертным полям, он не палит по смертельным врагам, не умирает от вражьих гранат, жив в вечной памяти вечный солдат. 75. Нет кровавой земли, нет раскаленной от горя зимы, нет от смертельного ужаса слез, нет обескровленных в битве берез, нет похоронок и голода нет. Бился за это наш прадед и дед, гордо сегодня идет на парад, вечного мужества, вечный солдат. 75 на кремлевских часах, гордые сушки летят в небесах, мирно по площади танки идут, люди победные песни поют. Рядом бессмертие движется полк, рдеет на улицах праздничный шелк, и ордена словно звезды горят. Слава тебе, победитель-солдат!